Чем больше слов у меня будет, тем лучше, ведь разговаривать не вредно. Эй, привет, мам. Сынок, сколько слов ты выбрал? Мам, я выбрал 10 миллионов слов. Ты что, совсем? Если до конца дня ты их не потратишь все, то ты исчезнешь из этого мира. Серьезно? А почему мне раньше об этом никто не сказал? Эй, Филатов, ну что, ты сегодня разговариваешь или ты уже все слова потратил? Вообще-то у меня целых 10 миллионов слов. Ха-ха, походу мы с тобой завтра не увидимся. Ладно, бывай. О, Паш, привет. Тут такое дело, нам лучше расстаться. Ну почему? У нас же было все хорошо. Ты завтра все равно исчезнешь, а мне нужно жить дальше. Все с тобой понятно. Удачи. Эй, Филатов, ты что там делаешь? Что, не видишь? Я книгу читаю, чтобы эти слова быстрее закончились. Ха-ха, ребята, видимо, этот паренек завтра исчезнет. Да когда вы уже все свалите? Надоели уже. Паша, стой! Тоже решила поиздеваться. Ничего подобного, я знаю, как тебе помочь. Правда? Ну и как же? Иди поближе, я тебе сейчас все расскажу. Ну попробуем. Раз, два, три.